Газель Next. Такие вот звуки. Отсекли форсунки, стук не меняется. Сейчас будем смотреть, что дальше происходит, и опишем. Вот, что стучало. Сняли головку. Звуки были не очень громкие, периодически. Вот что обнаружили. Поршневой, куски металла лежат. И поршень весь побитый. Здесь тоже чуть-чуть на третьем. Первый побитый, второй нормальный. Вот. А стуков было не очень много. Чуть-чуть стучал совсем. Головка целая. Ничего не обнаружим. Что туда могло попасть, пока неизвестно. Вот причина. Удобнее. Чтоб не пробить его. А то, блядь, будешь это снимать. Вот она причина. Шкивы все снимали. Шкивку снимать.